Мы хорошо начали игру, девчонки были настроены по боевому, выиграли первую половину. Мы делали все то, о чем мы договорились на собрании, то, что мы установку на игру сделали, все в первой половине было выполнено. Во второй половине маленькая неточность. Начали, начали мы может быть, поверили уже, что выиграли игру и начали слабо защищаться совсем по-другому. Дали разбросаться команде. Опять же, повторяю, с этим все время боремся. Всего 8 фолов персональных в первой половине на команду, где играет почти 10 человек в первой половине. Это показывает его агрессивности. Причем эти фолы были, скорее всего, даже в начале, в первой четверти, чем во второй. Мы дали разбросаться и тут же сразу же потерялись в, в игре. Тут уже потерялись во второй четверти в игре в позиционном нападении. То есть э, или мяч был передерживали, или выходили поздно, отсекали игроков, и потом неправильное решение принимали в атаке. Здесь надо было немножко успокоиться и сыграть. Старался я девочкам это объяснить. Вот, то есть надо было поспокойнее сыграть и сыграть дольше в атаке. А мы хотели очень быстро э, опять выйти вперед. Вот, и это нам сыграло плохую шутку с нами. Вот, ну и попробовали мы 2 третья, четвертая четверть. В общем, бились мы до конца. Вот Уже было близко. Но чуть-чуть вот еще у нас э, 24 ошибки. 24 ошибки. Ну, с, с, с таким большинством ошибок, конечно, очень тяжело э, выигрывать игру. Вот, но тем не менее, тем не менее, вопрос еще открыт. Завтра есть Монтенегра, который, конечно, сильнее команда, более опытная, чем Словакия. Вот, но тем не менее. Я, то, что я девушкам, девушкам девушкам повторяю все время игра должна быть до последнего свистка, вот когда будет последний свисток, тогда будет э, тогда будет уже результат или в одну или в другую сторону, но биться надо до конца. Ну, вот здесь уже что может быть хорошо сегодня, что все-таки на три четверти, четверти более-менее хотя тоже еще много вопросов, но более-менее более три четверти мы удержались. Самое главное у нас это не допустить спада, это самый большой большой, большой наш манкомент, скажем так.